практически. Ну вот слева это, как она называется, гибала семиэтажная, на которую планируют лампочками за 25 миллионов разрисовать, обвесить. Тоже бюджетные средства потратить. Так, ну что, велодорожек не наблюдается. Наш главный по спорту Маловс усиленно занимался борьбой с лодочниками, катамаранчиками на заливе. Ему не было времени до обустройства велопарковок населения. 2 года обещают сделать дорогу северо-западного в сторону центра, залива и так далее. Так, ребенок, ты где? Экологически чистый транспорт. Никогда не думал, что на этом самокате зарядку производить. Сперва одной ногой, потом другой перемешку. Заборчик убрали. Абзацы. Главных переходов для велосипедистов нету. Молодец. Арбузы на развалах 22 рубля. Спуск есть. Арбузы кривые, разумные, низкие. Так. Сейчас пойдем. Так, аккуратно уже. От ребенка отставать.